жизнь для сильных людей. Ее надо заслужить. То есть получается, что жизнь, она для сильных создан. Посмотри, дерево, которое слабеет, ветер сломает его. Да. Даже камень, который слабеет, падает и превращается в песок. Человек, который слабеет по разным причинам, природа устраняет его. Либо его здоровье чуть-чуть слабее, устранять, либо возраст. Неважно, он какой был, кто он был. Жизнь, она для сильных людей. Жизнь одобряет сильных. Слабых устраняет. Он говорит, твое время отошло. Поэтому, пока ты живой, ты должен работать над собой, чтобы обойти самого себя, иначе жизнь просто давит и уничтожит человека. Он просто уничтожит.